Так, ну вот я опять снова приехал навестить своего друга. Вот он здесь дорожку вымостил какую. Подъезжать стало удобно. Туи хоть постриг, а то они разрослись, тут вообще не видно ничего было. Ну и, конечно, как не приедешь к нему, он все время работает. Цветочки сажает. Вот. Вот он работает. А, друг ко мне приехал. Вот он клумбу какую-то с бутылок где-то набрал, наверное, на мусорках лазил. Почему сразу на мусорках? Я выпивал и собирал эти бутылки. А потом тяжелые времена наступит, сдам бутылки вот эти вот и куплю кусайку хлеба. Вот, что ты тут рассказывай, что ты тут будешь делать? Я здесь буду сажать папоротник Папоротник. и хосту. И вокруг, чтобы облагородить эту клумбу. Короче, он весь зарос тут. Подъезжаешь к дому, дома не видно. Здесь у него деревья плодовые тут. Вот, бутылок у него тут. Да, бутылок у него немерено тут. Это ноу-хау сейчас, как модно. У кого Не бутылка. упал. Да, возьму на вооружение. Возьми. Я скажу, где бутылок можно будет набрать. Так, ну ты когда-нибудь отдыхать будешь там? Чайку попить? А То приехал ты тут с лопатой. Я так и знал, что ты за чайком приехал. Да у меня чай всегда с собой. Я просто тебя пожалел, чтобы ты тут не перетрудился. А у меня мысли такие, что... Плохие у тебя мысли, плохие. Сам позвонил, что приезжай. Так, заходим в дом. Что мы тут видим? Вот камин. Ух ты. Он горит реально. Включить его вот так? Давай, посмотрим. Я сначала, когда купил его, каждый вечер включал. А потом Электричество кончилось. это... Сейчас, секунду, я отвечу. Горит. Вот ремонт тут Емельянов сделал себе. Фон Барон. Да. Палаты. На сегодня? Ну давай на мой, давай. Блин, а вдруг как телефону не подойду, с телефоном-то не это. Ну давай я побуду возле телефона, хорошо. Ну давай, ты не один, хорошо. Ну чё? Да что-то не хочет включаться. Дров нету, наверное. Сейчас я подложу дрова. О, пошло. Ох Ну, ты. конечно, вечером надо смотреть, ночью так оно это. Не так заметно. Вот эта подсветочка идет, и очень красиво вечером. Да. Имитация, как бы дрова горят, и вот свечки. Но он греет хоть? Да, там стоят, там 3 киловатта, я специально провод подводил такой толстый под него. Сколько сахара, Володь? Чего? Сахара сколько? Да ложку там положи. Это
Похож на аквариум. Бульбушки идут, рыбок только нету. Да? Ну, рыбки кормить надо, а тут... Я говорю, просто похож как на аквариум. ну, прикольно. Ну да.